Подаривши крУ, подариш життё. Доброчинное безвыплатное донорство починается с Акция под таким девизом с первого красовика проходит на Брэшчине. Про ее инициаторов и удельников в нашем наступном материале. На областной станции переливания крови шматлюдна, когости сюда провела острая потреба у грошей. Для инших сдача крови давно стала додатковым способом заробку. И только один на момент этих сдымок человек, за сдаденный амаль-паулитра своей крови, не отрывая ни копейки. Головный врач станции Виктор Колесников. Первый раз сдаю кровь с длительным, после длительного перерыва, делаю это бесплатно. В те разы, когда сдавал даже речи о том, что донорство может быть, возмездным не было. Больше за 27 тонн крови и ее компонентов нарыхтовала областная станция за минулый год. И у вся она была запотребована. С развитием хирургии в области потребов в этом материале расти с каждым днем. При том, что пациентам кровь переливают бесплатно, кошки ее совсем не танны. Например, вот литр альбумина, который получается из плазмы крови, стоит до 15 миллионов. Ну, такой, наверное, наш самый дорогой препарат. Ну, тоже литр плазмы стоит до 300 долларов. Для того, как ожидающие выконать добрую справу могли заработать это просто и худко, специалисты областной станции переливания крови пошли выезжать прямо на предприемство. Первый адрес – открытое акционерное товариство Деваны Бреста. Я княди дивно, ожидающих бесплатно сдать кровь тут шмат. Их это про тем, что экономичное становище предприемства покуль не самое лепшее. Как оказалось, шмат тут и доноров со стажем. Очень давно. Это еще с армии, когда, наверное, заканчивал службу, когда прописался. И когда сказали, что у вас такая кровь более редкая, группа там четвертая, отрицательный резус. Вот. вот. И несколько раз просто по просьбе мне звонили и просили сдать. Ну, я стал донором. Жизнь такова, что если мы сегодня поможем кому-то, может, конечно, не дай бог, но может в жизни пригодиться, что и нам кто-то поможет. Помочь кому-то и в надежде на то, что когда мне понадобится помощь других людей, то она придет. Неважно, в какой это будет сфере. В сфере здоровья или в сфере другого чего -то. На канаванности лесу те выпадковости, але факт застоится фактом. Керовник областной станции переливания крови родился миновито у сусветный день донора. Юн упылненный ахвярности взаимодопомога не повинны стать выключной зявой. Умовы процедуры сдачи крови не и Доведаться про их можно на сайте областной станции переливания типа телефонах регистратуры. Сдавать кровь бесплатно, за гроши, на угол не сдавать – особистая справа кожного. Але только до той поры, пока кровь терминова не испотребится самому. Алиса Григорчук, Александр Севицкий, областные новины, Брест.